Назовитесь, пожалуйста. Вадим Рябуха, второй тренер. Э, скажите, пожалуйста, вроде бы все шло по вашему плану. В начале каждого тайма вы забивали. Вот. Но потом концов какая-то ну, совсем для вас нехорошая, скажем так. Что случилось? Где тот переломный момент, когда все пошло мимо? В конце второго тайма, ну, видимо, сил не хватило, подустали парни очень, наелись, начали пропускать фланги, особенно слева, Ой, нет, справа, откуда шли атаки, подачи. Ну, то есть это физическая усталость? Физическая усталость, да, парни подустали, молодцы, боролись за каждый мяч. Команда атака команда сильная, сыгранная. Пытались с ними бороться на одном уровне, играть. Вот. Где-то получалось, где-то не получалось что могли то и удалось отойти от предыдущего матча там вы победили но судя по игре и отдали много сил в первую очередь психологических ну, удалось абстрагироваться да, я понял. скорее всего мы хотели на фоне прошлой победы на кураже скажем так тут тоже взять победу Задача была взять минимум ничью одну очко ну, не ну, Были близко, и, в общем-то. Да, были близкие, потому, Чтобы играть ничего, не в конце, видите, начали проваливаться и пропустили ненужные голы. Вот парни потом уже расстроились, и четвертый пропустили и так далее. Я и, вас далее. понял, спасибо за комментарии.